Приветствую! Ну, сегодня будет короткий ролик, у нас очередная, ну, скажем так, неприятность в автомобиле Lada Kalina первого поколения. В данном случае у нас появился скрип ручки КПП. Обратите внимание. Плавно переходящий в массаж руки, то есть этот скрип даже ощущается вот рукой. Ну, в данном случае все это решается очень просто, будем использовать все проверенный способ. Снимается здесь довольно-таки все легко, даже ничего поддевать не надо, просто взяли и задрали, так сказать. И скрип издает у нас вот это вот шаровое соединение, находящееся в самом, ну, скажем так, его основании. Так вот, что нам для этого потребуется? Ну, в данном случае мы будем использовать все тот же жидкость антискрипин, в данном случае это у нас, ну, это у нас не трансмиссионное масло, а уже, я так понял, полусинтетическое. И достаточно всего лишь просто-напросто взять и вот так вот обильно, ну, насколько обильно, конечно, у тебя может не получиться, но в моем случае как-нибудь вот так вот слегонца, так вот, ну, как будто подготавливаем, скажем так, нечто. В готовке очень тяжело давится антискрипин из этого шприца, но больше шприца, к сожалению, мне в аптеке не предоставили, поэтому довольствуюсь тем, что имею. Ну и вот так обильно вот эти вот всякие соединения, вот эти вот всякие зазорчики проливаем этой замечательной жидкостью заодно. И смотрим на результат, буквально подвигаем пару раз. Ручка стала ходить просто великолепно, звуки посторонние пропали, то есть победа, очередная победа, очередное, так сказать, ну, довольствие самим собой. И я бы сказал, что уже это не первый случай, где надо что-то, скажем, давай еще чуть-чуть подольем, так, чтобы, конечно, не особо оно сильно воняло. А пахнет эта жидкость тоже не особо приятно. Ну, лучше бы, конечно, использовать что-то по консистенции более вязкое, чем в данном случае автомобильное масло. Я бы, конечно, на вашем месте использовал. Но в данном случае все прекрасно работает. Все, звуки все пропали, ручка стала двигаться, массаж пропал. Хотя я, скажем так, к нему уже довольно-таки привык. Поэтому вот очередная небольшая поломка. Желаю всем, кстати, смазать это заранее, так как этот шарнирчик на сухую имеет свойство, скажем так, изнашиваться и появляются посторонние люфты. Ну, я думаю, если ты ездишь на этих автомобилях, ты должен был, в принципе, наверное, с этим уже столкнуться. Вот такой короткий ролик, возможно, кому-то покажется полезным, кому-то покажется не полезным. В данном случае, как бы, все, видишь, устранено, и никаких больше посторонних скрипов и скрежетов мы не слышим. И массажа, опять же, повторюсь, мы не ощущаем. Вот так вот. Так что, понравилось, ставь лайк, не понравилось, сам знаешь, что делать. Давай, до новых встреч, пока.